Всем привет! Мы сейчас будем снимать. Вот. Соня, она сохранилась. Ура, мое творение сохранилось. Вот это вот в прошлой серии было ничем, потому что я не могу спать, и это плохо. Сейчас мы будем делать, наверное, цветочницу, или как его называют? Садом. Садом, да. Вот. И сейчас мы вернемся, когда я построю первый слой и дойду до туда. Так, я построила первый строй, и что вы скажете, Соня? Нормально. Только слишком, где сад больше, чем твой дом. Может быть. Ладно, здесь нужно построить самодельное дерево. Они не растут никогда сами, потому что мы их разводим. Вот так. Поэтому их нужно построить сначала. Так. Где наша листва? Соня, вы видите листву? Я нашла листву. Все нормально. Красивое деревце. Итак, мы сделали дерево и будем приступать к цветочкам. Цветочки это круто. Круто, цветочки. Цветочки. Я купил Максименко. Итак, мы продолжаем. Я посадила цветочки, травку, мухоморы, там что-то, все, грибы. Вот. Где нет грибов? Ты чё? Вот грибы. Один грибок. И там еще. Так что это грибы? 2 грибочка. Так, теперь нам нужно это. И будем достраивать это. Потому что без этого никак. Если мы не будем делать... Соня! Если мы не будем делать наш самый волшебный элемент, который защитит наши цветочки зимой, осенью, летом, весной от всех привычек там вот этих, то... Что я говорила, я забыла. Ладно, допустим. Вот так. Значит, будет зима, там холодно, будет везде снег лежать, а у нас будут цветы расти и деревья. Хотя здесь, наверное, не будет зимы. Ага, вот. Соня, зачем ты зашла на мой YouTube? Я же там еще ничего не выложила. Да, я потом все удалю. Да. И да, подписывайтесь на мой канал, потому что без этого никак. Подними мне на 200. Да блин. Покажи телефон. Давай с тобой сыграем. Вот так. Вот так. О, урок, все, пока. Так, у нас снова перемена. Это что? У нас снова перемена, и поэтому мы сейчас достраиваем наш аквариум-террариум. Раз этот слой у нас готов, поэтому мы делаем еще один слой. Как нам весело. Как на переменах весело и тихо. Йоу. Я очень сосредоточена, потому что мне надо сделать это. Если я это не сделаю, будет плохо. И мои цветочки погибнут раньше времени. Главное их поливать, чтобы они сами не сдохли. Так. Уи! Зачем я это сделала? Ну что ж, строимся.
новый. Так. Ну, придумай пароль и аккаунт. Придумай аккаунт, как у тебя называться. Ну вот. Далее, я не знаю. Вот, и сейчас мы строим. Потом мы это все застроим, строим. Соня, я пока не могу. Извиняюсь, я пока не могу. У меня тут летсплей. Я может скачать что-нибудь. Так, я продолжаю снимать. И мы продолжаем строить. Потому что без этого никак. Если мы не будем строить, наши цветочки завянут, и дерево тоже. И не будет круглосуточного обслуживания цветочков. Так, ой, ладно. Будет еще один слой. Так. Раз, два. Ой. Раз, два. Так, вот что у меня получилось. Тут я поставила дверь с окошками, осветила все светильниками. И вот так. Ну так вот, я поставила тут светильники. Они могут выключаться, включаться. Так как сейчас ночь, я их включила. Вот. Наконец-то! И пойду домой. Соня, я все видела. Ты не хотел! Вот, мы пойдем, пожалуй, домой. И посрем. Ой. Все, я срать. Закройте сральник. Я выбираю. Меня напополам, что ли, разрезало? Нет, все, нормально. Так. Посмотрю телевизор. Блин! Очень интересно смотреть телевизор. А еще нужно включить петь, чтобы мне голову горело. Почти. Все, теперь все нормально. Хорош! Все, посмотрела. Там вышла, там ушла в свою цветочницу или что там. Полила цветочки и пошла плавать. Уи! Буль-буль-буль-буль-буль-буль-буль. Вот так. Тут нет нормального моря. О, вот дырка. Все, я плаваю. Так. Что я затащил? Так. Я затащил. И мы идем домой, потому что уже светлеет. И всем пока. Как это?